Это парад Олимп. А? Это как бы отдельный блок. Хороший вариант будет. Нет, ты тогда много. Не, подожди. Хорошо, нет. Мы сократить всегда успеем. Это зачем? Парад Алит. То есть это презентешки. Нет, а вот, например, вариант. Вот, к примеру, мы э, на стартовую позицию посадовым выходим не а, просто в тишине, а вот посадовой заиграл, какое-то время прошло, и мы вот с уходим порадование. Один раз прошлись, встали, Нет. потом посадовые двинули, завершили. Опять парадом лови ушли. Сидите, <Слышко> <Фитиль>, не <он> умрет. <Слышко> То есть... <Слышко> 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 Давай, да, с чем не проблема. То есть э, он уже практически готов, да? А... Так, а если попробовать медленного медленного? Кстати О, говоря. А, в качестве эксперимента вот то, что у нас есть хореография на Ленский вальс. Мы попробуем ее сейчас переложить на музыку медленного вальса, и посмотрим, что из него получится. Нет, вопрос, как, как двигаться. Это слишком медленно. На квикстеп? Ну, смотрите, если перекладывать на квикстеп, тогда получается раз, два, три, четыре. 5, 6, 7, 8. Нет, раз, ну да, да, в принципе, то же самое, да. То же самое, да, только а, мы э, считаем не раз, два, три. Ну, то есть, что мы берем за единицу? Если мы за единицу брали в венском вальсе так, то есть раз, два, три, это раз, два, два, три, три, два, три. Ну, то есть два, три пропускали и считали просто начало так-то. Раз, два, три. А там внутри было раз два три, а здесь а внутри в фикстепе будет а, раз два, то есть темп сразу берем вот такой раз два три, ну то же самое, правильно, да? Только немножко изменится скорость, Самую малую или медленнее? Быстрее. Сейчас посмотрим. Нет.